устанавливаем оригинальный электрический камин в форме старинной чугунной печи. За стеклянной дверцей огонь выглядит совсем как настоящий. Управлять им очень удобно с помощью пульта. Здесь есть еще один теплый уголок, на который вы пока не обратили внимания. О, Здесь как он. здорово! А это настоящий, да, камин? Это электрический камин, но дает и тепло, и уют. Я смотрю, что он безопасный, да, закрытый. То есть, если ребенок туда полезет, он ничего не откроет. Конечно.